Тревожный сон – это чаще всего трудности при засыпании, частое пробуждение среди ночи, общее беспокойство, тревожность. Способы, которые помогут справиться с тревожностью. Первое – это ритуал. Чтобы засыпать быстро и легко, нужно придумать простое действие, которое будет повторяться перед сном в одно и то же время. Например, чай с успокаивающим эффектом или медитация. На утро 2-3 раза потянитесь, растянитесь, займитесь йогой, взгляните в зеркало и улыбнитесь себе. Такие действия помогут правильно вырабатывать гормоны. Второе – это ведение дневника мыслей. Выгрузите в него все свои тревожные мысли. Пока вы пишете, мозг расслабляется и структурирует информацию. Может быть хорошим ритуалом. Будете спокойнее спать. Третье – это ароматерапия. Здесь главное подобрать свой аромат и не переборщить, чтобы не получить обратный эффект. Четвертое. Выключите смартфон и планшет за час до сна. Так гормон сна мелатонин вырабатывается вовремя и в нужном количестве. Пятое. По возможности устраните источник стресса.